Будем петь. Да. Готов? Далеко, далеко, на руку пасуся ко Кони? Нет, Нет, не кони. Далеко. У нас трое детей. Старшая дочь, ей 13 лет. Сыну 10 и самому младшему 2,5. И они чудесные мы любим их. Умничка, молодец! Музыка всегда занимала важное место в моей жизни. Я с отличием закончила музыкальное, получила наилучшее музыкальное образование в своей стране. Я использовала свои музыкальные знания и как преподаватель музыки и в общеобразовательной школе, частный преподаватель в международной школе. Я верю, что музыка может смягчать сердца и разрушать барьеры. Я родилась и живу в городе, но в душе я деревенская девушка. Я люблю заниматься садом, у моих родителей. И часто я делаю, каждый год я делаю обрезку деревьев и кустов, и я понимаю, что им это больно. Но я понимаю, что без этого они не принесут тот урожай, которого мы ожидаем. Поэтому я знаю, что иногда Бог делает обрезку в нашей жизни, и это больно. Но это стоит того. Мой муж пять месяцев назад потерял работу. И сейчас он каждый день просматривает вакансии и разослал более 200 резюме. Мы надеемся, что скоро этот период для нас закончится. Церковь Иисуса Христа Святых последних дней учит нас, чтобы мы полагались на свои силы. Поэтому, когда мы приготовлены, мы не будем бояться. еще одна причина, почему я люблю бывать здесь. Все закаты и восходы наши, мы видим это все. Я верю, что нет лучшей работы, чем быть мамой. Я верю, что красота спасет мир. Я украинка. Я счастливая мама, любящая жена. Я музыкант. Меня зовут Юлия Добровольская. И я мормон.